Сокопая священства, дорогой владыка именинник, метаполит, Бориспульский броварской Антоний, от лица служащих братьев, епископов, поздравляю вас с Днем вашего Небесного Покровителя, с Днем Памяти преподобного Антония Киева Кичевского Чудовоса, основателя всей святой обители и основоположника всего русского монашества. Преподобный Антоний насадил древо. И это древо приносит плоды до сего дня. И одним из плодов этого древа являетесь вы, дорогой Владыка Антоний. Вы восприняли после монашества имя этого великого преподобного. и других добродетелей. И сегодня мы желаем вам благодать, чтобы благодать Божья, которая укрепляет всякого человека, особенно тех, кто трудится на ними Христовой, чтобы она для достойного крестоношения, чтобы в вашем служении прославлялось Пресвятое Имя Божье и э, был возвеличен ваш небесный покровитель, преподобный Антоний киево Печенский Судоборец. Помощи Божьей вам, счастья, здоровья и всего самого Господа и Ваше Высокопреосвященство, Дорогой Владыка, Местополюститель, я сердечно благодарю за ваши теплые слова поздравления, пожелания и все, что вы говорите. Это задача, которую я постараюсь милостью Божией, помощью Божией исполнить своей жизнью, чтобы действительно не быть на этом великом древе монашества пустоцвет. Монашество это церковной жизни. И чем крепче монашеская жизнь, подлинная монашеская жизнь, тем крепче наша церковь. И пока будет лица монашеская молитва и слезы покаяния, церковь наша будет стоять крепкой и непобедимой ни перед какими врагами. Я хотел бы сердечно поблагодарить в этот день и владыку наместника, дорогого владыку Павла, братьев, святой обители. На протяжении уже 12 лет я имею счастье трудиться, ходить по этой святой земле, которую указал Бог преподобному Антонию, и впоследствии многим и многим тысячам наших святых соотечественников. Другой Владыка Павел, я сердечно благодарю вас и как ректор Киевской Духовной Академии за вашу теплоту сердца каждому студенту и нашим преподавателям, за то, что имею возможность пригласить в этот день сюда своих друзей, чтобы вместе помолиться и попросить Бога о Его милости. Я сердечно благодарю всех Пресвященных владык, которые сегодня приехали, чтобы возвеличить этот великий праздник. Преподобный Антоний достоин великих и славных праздников, хотя в своей жизни он старался укрыться от человеческой славы и укрыться от всего, что связано с человеческой лестью, с человеческим неразумением. Но, как говорится в Твое Писание, когда человек по-настоящему оценит свою жизнь, когда он ходит пред Богом, то Бог находит такого человека и показывает, поставляет на свечницу, чтобы он светил всем, кто идет путем Царства Христова. Дорогие владыки, я... Искренне благодарю вас за сегодняшнюю молитву, потому что в такое трудное время и нашего Отечества, и ответственное время нашей Церкви, нам необходимо единство. Это та сила, которая может противостоять всякой злобе, не только человеческой, а и бесовской. Я и впредь прошу вас молиться о мне недостойном, чтобы Господь давал дерзновение и давал те минуты подлинного монашеского осмысления своей жизни. Дорогие братья и сестры, прихожане святой нашей обители, я благодарю всех вас за вашу любовь, за ваше терпение, потому что в жизни бывает всякие моменты. Но ваши чистые сердца способны воспринять и то, о чем мы не говорим. И вы своими словами, поступками, улыбкой всегда поддерживаете и радостные, такие праздничные дни, минуты жизни. И, конечно, в те минуты, когда Господь посещает для того, чтобы душа очистилась от греховной скверны. Я всех искренне благодарю за поздравления и желаю, чтобы по молитвам преподобного и богоносного отца нашего Антония Господь всех нас укрепил, Господь даровал нам мир нашему Отечеству, мужество нашей Церкви и всем нам дерзновенного хождения пред Богом, чтобы спасти свою бессмертную душу. С праздником! сейчас резный ход на ближние пещеры.